Ну, девочки, слушайте сюда. Расскажу я вам историю про нашу героиню. Назовем ее, скажем, Ириной. Женщина золото. Вот честно вам говорю. Не какая-нибудь там вертихвостка, а самое, что ни на есть обыкновенная, работящая. Утром вставала ни свет ни заря, завтрак всей семье, детей в школу, садик, потом сама на работу, а вечером опять домой. И там уже второй фронт. Ужин, уроки проверить, постирать, погладить. И так изо дня в день, как белка в колесе. Дом на ней, детки под присмотром, чтобы нигде ни пылинки, ни соринки. Никто же не спросит, устала ты, не устала, ты же женщина, тебе положено. А муж у нее, Сергей, сначала был весь такой любящий, понимающий. Цветочки дарил, комплименты шептал. Ну, как водится, когда только начинали совместную жизнь. Казалось, вот оно, счастье, тихая гавань, где можно пришвартоваться после всех жизненных бурь. Но потом что-то пошло не так. Медленно, незаметно, как трещинка в фундаменте, которая поначалу и не видна вовсе. Начал он ее, понимаете ли, упрекать. Сначала вроде как в шутку, вроде как любя подкалывать. Ирин говорит, что-то искры в тебе не стало, огонька того самого, что в молодости был, страсти, что ли, поубавилось. Ну, вы же понимаете, что такое для женщины такие слова, как ножом по сердцу, хоть он и улыбался при этом. А слово за слово и уже не до шуток становится. И чувствует себя Ирина не женщиной, не любимой женой, а каким-то приложением к быту. Приготовила, убрала, детей вырастила, и все, функционал исчерпан, можно списать в утиль. А она ведь молодая еще, сильная, красивая, просто времени на себя совсем не оставалось. Какой там огонек, когда в голове список из 10 дел, которые надо успеть до полуночи. А при этом сама-то она видела, что и он не принц на белом коне. То на диване с пивом, глядя в телевизор, пока она на кухне до ночи возится. То с друзьями да допоздна где-то пропадает, а ей будь всегда при параде, будь всегда готова, будь всегда интересной. Ну, а кто же его-то спросит про огонек в глазах, когда он в трениках на диване лежит, пузо почесывает? А она ведь все это замечала, все видела, только молчала, терпела, думала, ну, может, придирается, устал, бывает. Но внутри уже такой осадочек накопился, такой горький привкус, что хоть выжимай. И тихая заводь ее семейной жизни уже не казалась такой уж тихой. Чувствовалось, что шторм на горизонте вот-вот разыграется. А пока затишье перед бурей. Ну, девочки, слушайте сюда эту историю, которая меня саму до глубины души пробрала. Это ж надо было до такого додуматься, чтобы вот так вот мужику нос утереть, да еще и по заслугам. Иринка-то, голубушка, она ведь женщина покладистая, из тех, про кого говорят, тихая вода берега подмывает. До поры до времени подмывает, конечно, а потом, как хлынет, мало не покажется. Так вот, ее муж, Сергей, мужик вроде видный, но с годами, видать, совсем зазнался. Стал он свою старую заезженную пластинку заводить, да все чаще и чаще. И все у него не так, и все не эдак, как ему, видите ли, хочется. Представляете себе картину? Придет с работы, сядет на диван, телевизор включит, а потом как начнет. Что-то, Ира, ты в последнее время совсем потухла. Где огонек, где страсть? Вот раньше-то ты была. И начинает ее шпынять, сравнивать с кем-то там, кто, по его словам, погорячее или искры из глаз мечет. А сам-то, между прочим, давно уже не мальчик, да и животик наел, что никакой огонь не прошибьет. А Иринка, бедная, все пытается угодить. Все думает, может, и впрямь в ней что-то не так, может, надо постараться. И платье новое купит, кружевное, чтобы, значит, вид был соблазнительный. И ужин особенный приготовит, свечи расставит, музыку тихую включит. Думает, может, растопит его сердце ледяное, разбудит его страсть. А он что? Поест, кивнет, мол, нормально, да и все тут. И снова за свое. Скучно мне с тобой, где огонь? Ну не дурак ли, а?
Иринка, конечно, злилась, но молчала, терпела, как многие из нас терпят, пока, как говорится, чаша не переполнится. И вот, девочки, тут-то у Иринки глаза и начали открываться. Она же не дура, хоть и покладистая. Начала замечать она за ним одну интересную особенность. Когда свет гаснет, да одеяла натягиваются. Он-то сам, знаете ли, не особо-то старался эту самую страсть разжигать. Ляжет, отвернется и все. Зато храп. Ох, милые мои, это был не просто храп, это ж целая симфония, богатырский на весь дом. Такой, что стены, казалось, вот-вот дрогнут, а у соседей люстры позванивают, словно медведь на лесоповале. И вот лежит она ночами, бедная, в темноте, слушает этот концерт с басами и вибрациями, который ее собственный муж устраивал каждую ночь. Лежит и думает: так это мне страсти не хватает, да? Да я тут каждую ночь с медведем на лесоповале живу, под его рев да треск. Какая уж тут страсть, когда у тебя в ушах как будто отбойный молоток работает. Злость-то копится, девочки, обида грызет, как та мышь в амбаре. И вместе с ней какая-то идея, хитрая такая, начинает зреть в этой Иринкиной светлой головушке. Идея, как ему показать, где раки зимуют, да так, чтобы он сам про свою страсть надолго забыл. Ох, что тут началось! Но, девочки, слушайте сюда. Вот бывает же такое в жизни, когда думаешь: все, предел, дальше некуда, а потом случается что-то, что вышибает последнюю каплю. Вот так и у нашей Ирины получилось. Терпение-то у нее хоть и железное, но не резиновое, лопается иногда, знаете ли. И вот настал этот самый день, когда оно лопнуло с грохотом. Представляете себе картину? Утро выходного дня, дети за столом кашу едят, а этот, благоверный ее, Петя, ну прям как с цепи сорвался. Опять завел свою старую песню, да еще и не стесняясь при детях. Мол, Ирина, что-то ты совсем потухла, куда делась прежняя страсть, какая-то ты стала, как прелая солома. Да-да, именно так и сказал. Прям вот тут показываю на горло. У Ирины комок подкатил. Такой обидный, горький, что аж дышать трудно стало. Слезы навернулись. Ну как же тут не плакать от такой несправедливости, от таких слов, да еще и при малявках? Но она их сдержала, вы представляете? Сжала губы, вдохнула глубоко, чтобы ни звука не издать, ни единой слезинки не уронить. И вот в этот самый момент, когда она думала, что все, конец, вдруг ее как током прошибло. Знаете, бывает такое: сидишь, мучаешься, а потом вдруг щелчок в голове. И вот оно, решение. Вот оно, подумала Ирина. И взгляд у нее такой стал не плачущий, а хитрый, что ли, как у кошки, что мышь на прицел взяла. Ночью, когда он уснул своим богатырским храпом, а он у него, надо сказать, будь здоров, Ирина тихонько встала, взяла свой телефон, включила запись, да поближе к его физиономии поднесла. Записала его храп во всей красе, со всеми обертонами, чтоб ни одной нотки не пропустить. Там такой концерт был, можно было на симфонический оркестр отправлять. «Ну, милый», — пришептала она в темноту, чуть ли не поглаживая телефон, «теперь ты мне за все ответишь. За каждую свою обидную фразу, за каждую слезинку, что я проглотила. Посмотрим, кто тут без страсти, а кто без совести». И такой огонек у нее в глазах загорелся, что даже в темноте было видно. Тут-то и стало ясно девочке, что Петеньке пришел конец его спокойной жизни. Началась новая эра. Ну, девочки мои хорошие, слушайте дальше, что там наша Ирочка учудила. Вечер настал, муж, наш-то философ и знаток семейной психологии, пришел, ужинает себе, как ни в чем не бывало, и заводит старую песню. «Ирочка, — говорит, — ну что это такое? Где наш огонек? Где та искра, что между нами была? Нужно же, понимаешь, поддерживать страсть в отношениях». И так он это все с такой важностью, прям будто академик из большой семьи.
А Ира сидит, ест себе спокойно, ни слова в ответ. Глаза опустила, но я-то знаю, что у нее там внутри уже все кипит, булькает. Дослушала она эти его философские рассуждения, встала, тарелки в раковину поставила, как обычно. Тишина такая повисла, только вода из крана тихонечко так журчит. А потом она поворачивается к нему. Так спокойно-спокойно, знаете, как перед бурей всегда бывает, и говорит: «Знаешь, дорогой, ты прав, огонь — это очень важно, и я, кажется, нашла способ его разжечь». И тут она, не говоря ни слова больше, достает свой телефон, тыкает что-то там, включает запись и прямо на стол перед ним кладет. Представляете себе картину? И тут как повалил этот звук. Громкий, утробный храп разливается по всей кухне, прям как медвежий рев в берлоге. Он сначала сидит, не понимает, откуда это, что за чертовщина. Глаза выпучил, смотрит то на телефон, то на Иру. А потом как дошло. Покраснел, девочки мои, да так, что это надо было видеть. Свекольный цвет нервно отдыхает. А Ира на него смотрит так прямо в глаза, не моргнув. И добавляет голосом таким ровным, без единой эмоции: «Вот она, твоя страсть, милый, каждую ночь на весь дом. А теперь расскажи мне, где там мой огонек погас, пока я тут с твоим рычанием боролась каждую ночь? Может, ты мне покажешь, как ты там искру разжигаешь, когда я от твоего концерта уснуть не могу? Вот так-то, девочки, поставила она его на место, а?» Ну, девочки, представляете себе картину? Вот он сидит перед ней, весь такой важный, а она ему этот концерт врубает. На лице у него сначала что было? Шок, глаза-то по 5 копеек. Потом, конечно, смущение, щеки порозовели, как у школьника, которого за шалостью застукали. А потом, знаете, как это бывает? Начал отшучиваться. «Да это не я, Ирочка, это ты наговариваешь. Это, наверное, соседская собака так храпит, а ты на меня сваливаешь». Ага, как же, запись-то не обманешь, миленький, там все четко слышно, какой там сосед. А Ирина, наша-то Иринка, стояла твердо, как скала. Ни один мускул на лице не дрогнул. И тут ее, как говорится, прорвало. Все, что у нее там в душе годами копилось, все выплеснуло. Про его невнимание, про эти вечные упреки в недостатке страсти, про то, что он ее обесценивал, как будто она не живой человек, а так мебель. И что она не его игрушка для развлечений, понимаете? Не для того, чтобы он на нее пальцем тыкал, когда ему там чего-то захотелось. Ох, как она ему все это высказала, девочки, с таким достоинством, с такой силой. И чем у них там все закончилось, вот прям досконально не знаю я, милые мои. Может, он одумался наконец и стал внимательнее к своей жене, ценить ее как положено. А может и нет, кто их, мужиков, разберет. Но одно я знаю точно, как пить дать. Ирина-то с тех пор перестала чувствовать себя какой-то там неполноценной. Она показала ему, что и у нее есть свой голос и свое достоинство, и что справедливость, пусть даже и через такой вот курьезный храп, но все равно восторжествует. Ведь, как говорится, не рой другому яму, сам в нее потом и свалишься, да еще и храпеть там будешь.